конечно, очень тяжело было, потому что и пожары, и эти прилеты, это... двери заклинило, все горело, квартира соседняя горит, и, конечно, пыталась потушить, пока ребята уже не пришли, меня не забрали. Ну, хорошо постраждала. балкон полностью, кухня, этот коридор, я не знаю просто, что там в квартире полностью делать, потому что это то, что я, когда свет выключили, я уже ничего не видела.